Вот что происходит в нашем лесу. Давайте посмотрим, почему-то у нас очень-очень много деревьев рубят. Вот. Застраивают под парк. И здесь такие удивительные сосны, старые деревья. И поляны, и места вот такие вот скошенные, трава таким ужасным образом, где были шмели, медоносные пчелы, бабочки, кузнечики. Вот. Хочется, чтобы это прекратилось. Я понимаю, как важны всякие спортплощадки и развлечения людям, но все-таки.